Бонжурно, альфисты, с вами Александр на канале Альфа Гараж. Да-да, прошло больше 2 месяцев, как не было видео. И вот этим огромным болтом я хотел показать, что я просто положил болт. А причины были. Ладно, сегодня продолжаем. Меня выпустили, так что продолжаем работать. А у нас, кто помнит, в Германии ГТХ, ЖТС. Вот она каждое лето, весну приезжает Витебс домой с Германии. В этот раз она не доехала. Ну, это характерно для Альфы, это нормально. Так бывает, это жизнь. Что-то у нее там забрынчало, запердело, зашкварчало. Так что сегодня будем делать диагностику и смотреть, что произошло. Плюс еще, как видно, заднее колесо затягивали за рычаг на эвакуатор. Вот, немножко погнули. То есть она в Новогрудке где-то стала и 400 километров на эвакуаторе ехала. Очень долго, очень дорого. Ну, сегодня, сейчас мы затолкаем и будем заниматься тем, что будем искать стук. Стук я вам, конечно, покажу, дам послушать. Стук вообще не характерный, не похожий ни на колено, ни на, ну, непонятно на что. Ну, надеюсь, он нам не сделает дырку в блоке. Понеслась моча по трубам. Всех рад видеть, всех обнял. Так, ну что, мы в гараже. Очень сложно было закатить все корча. По той причине, что жопа смещалась всегда в ту сторону. Ну, вот как видно, переднее колесо, а он заднее. Видите, как оно заломано? Короче, боль утрата. Это, блядь, стресс какой-то, я не знаю. Так, давайте капотик откроем. Оп. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, сейчас сразу я подрезу под низ, уберу поддоны, чтобы можно вот сюда забраться. Что машина вообще почти на краю стоит, еле заехал. Тут еще секс. И снизу поснимаем. Так, ну что, мы в яме. Ну, звук, конечно, похожий на кардан, но кардана у нас нет. Все целое, все идеально сухо. Стружки в масле нет. Ну, давай, Дима, заведем. Послушаем. Послушаем, что нам даст заводка. Ой, бля. Давай. Бля, что-то как будто внутри мотора. Вроде бы. Я думал, во, защита, а это не она. А дай мне монтировку. Я не могу понять, что тут херачит. Ага, еще раз заведи, я попробую сейчас трубы оттянуть. Что-то, блядь, не могу понять. Глушивая. Я не с тобой. Что это где заболело, Саш?
Так, дубль 2 вообще непонятно с какой стороны, как будто спереди. Я уже вот и кожух открутил. Как будто вот здесь что-то, как будто что-то ляпает, я не знаю. Как будто, я не знаю, какая-то дичь. Короче, сейчас я откручу, наверное, выпуск. Вот здесь, возможно, может там головка какая лежит, я не знаю. Вообще непонятно, ничего не мешает, вроде бы. Так, забираем пистолет, головки. Короче, непонятная вообще в корне история. Как говорил владелец, как сказал владелец, появилось это в дороге. Но накануне в Германии там ему когда-то делали лямбды. Возможно, там что-то делал. Звук как будто в передней части, не похоже, что с мотора. Потому что я руку на блок кладу, на поддон, вот этого вибрации, стука нет. Стук как будто вот отсюда, как будто бы. Сейчас буду разбирать, снимать все дальше. Попробую снять вот выпускной коллектор полностью. Может там что-то болтается, я не знаю. Будем разбираться. Короче, есть подозрение, что в трубе что-то лежит, болтается. Я открутил заднюю часть. Там ни хрена. Но по звуку, как будто бы в верхних банках. Вот именно вот этой части. Поэтому Дима дал тот инструмент. Короче, что-то в трубах, держи, что-то в трубах дребезжит. О! Надеюсь, это слышно. Но проблема в том, что в ГТ не отсекается вот эта труба, блядь. Надо снять нижнее колено и вверху все открутить. Предварительно нам будет мешать компрессор кондиционера. Это надо будет кондей снять, ремешок снять. Ай, блядь, потом этот кронштейн снять. Ай, как вы обосрались, ребятушки, инженеры. Ладно, понеслась моча по трубам. Так, они тоже, блядь, красавцы, конечно. Замотали все. Лямбду, непонятно куда. Как ее тут сейчас доставать? Непонятно. Вон, прижали ее. Нахер. Нахер вы ее прижали. Как мне ее снимать теперь? Ай, бля. Ладно, понеслась моча по трубам. Снимаем выпускной коллектор, сливаем фреон. Очень мне интересно, что там лежит. Клапан. А может кусок лямбды. А может еще что-то. Ну, хорошая новость, главное, что не в моторе. Фу, дышать нечем. Это все в дыму. Вернее, не в дыму, а в пару и в суспензии компрессора кондиционера. Да, пришлось его слить, потому что он мешает, чтобы снять выпускной коллектор. На GTS, GTH это прям 47-х, это прям секс, я вам скажу. Вот, собственно, сейчас распогодится немножко в гараже, и мы начнем дальше. Ну, пока все затихает. Два слова, где я был, что я делал. Да я не болел, я не сидел, я работал. Много малярки, малярку я не снимаю, а ремка, ну, блин, приезжают на замену тросиков ручника, там, замену колодок, я это просто не снимаю. Это дичь, это зашквар. Такое снимать, а сложных, интересных автомобилей уже нету. Да, там приезжали Стельвио, приезжали Джулии. Ну, там тоже работы такие, что, честно говоря, нечего показывать. Пока что.
Вот. Ну, возможно, в скором будущем что-нибудь позапишем. Вот, альт стало меньше, владельцев стало меньше. Поэтому, я не знаю, смотрят очень мало, потому что уже альфистов не осталось. Вот, но по-прежнему интересные видео я постараюсь снимать. Вот, так что поймите правильно, снимать зашквар просто нечего. Все, погнали. Снимаем сейчас сервисный ремень. Сервисный ремень, компрессор кондиционера. Что там еще? Ну и все, мы параллельно подойдем к коллектору. Так, ну что, полчаса, наверное, вру, минут 40 прошло. Снял сервисный, снял компрессор кондиционера. Вот не помню, кронштейн, вот этот надо было снимать или не надо. Вот будет он мешать, не будет, этого я уже не помню. Сейчас открутил я выпуск. Да, не будет мешать. Хорошо. Сейчас я спущусь в яму, стяну его вниз и посмотрим, что у нас получилось. Надеюсь, в какой-то банке будет что-то, какая-нибудь погремушка. Иначе я неправильно продиагностировал, вся работа пошла без толку. А я не люблю, когда без толку. Все, понеслась моча по трубам. Так. Банки сухие. Ладно, давайте попробуем. Посчитаем. Вот эту требень. Да, похоже. Что там отвалилось, хер его знает. Ну что, выпилил я окошечко. Хотел я вытащить целиком катализатор, но нет. Ебать, придется его просто разломать. Смотрите, что это значит. Вот он, катализатор наш. Сгорел нахер. Красота красивая. Ладно, сейчас соберу, заварю все взад. Да, я уже варить учусь. Купил себе полуавтомат. Пока не сильно круто получается, но нормально, процесс идет. Ладно, разбиваем кат. И, как говорится, вырежем и второй, раз уж пошла такая пьянка. Владельцу одного сгрудка до Витебска 400 баксов стал эвакуатор. Ну, вот сдаст катализатор, может, троху денег заработает. Поехали. Вот и все. Минус диск. Плюс 2 банки. Я уже сварил. Заварил, я вырезал, заварил. Катализатор завтра, послезавтра сдам. Посмотрим, что там получится. Владельцу как раз на дорогу отбить. Что там еще? Заказал 2 обманки на лямбды.
задние, чтобы температуру другую, пока из катализатора будет дичь. Ну и звук устранили. Завтра буду собирать. Ну, плюс еще заказал заднюю тягу. Завтра буду бэм-бэм-бэм. Еще разверну машину, надо будет тягу поменять. Потому что колесо криво. Эвакуаторщик зацепил крюком. Сделал какую-то дичь. Ну, все ошибаются, ничего страшного. Вот, и дай бог, завтра все будет хорошо. И он тот болт мы надолго-надолго запрячем. Потому что приехала еще одна белая машина, 147-я дизель Power, там тоже очень интересный случай. Я думаю, снимем видео. На сегодня все для меня. Мы увидимся через пару секунд. Уже, наверное, завтра я буду все собирать, заводить, будем тестить. Посмотрим, как машина поедет по-другому, как будет заводиться, как будет работать. Тут еще секс. Очень мне интересно. Вот, и мы сделаем выводы. Не знаю, сколько нам дадут за катализатор. Вот, так что, все, ребята, всем пока. До завтра. Увидим через пару секунд. Жух!